начнем потихоньку полить. Ветки гарбич не забрали. Может, большие сильно, длинные, наверное, нужно было пилять покороче, но не забрали. В общем, начну полить. Не полил долго, шли дожди у нас, да и сегодня такая погода не очень. Ну, вроде солнышко, хоть и облачно. Попробую, может, хоть 2-3 куста этих спалю. Хорошо бы его порезать. Может, попробую порезать пилой. Фух, может, хватит. Пока. Ну, так. Фух, попробую растопить.
Вот. И будем потихоньку его полить. Ну, что делать? Вот так вот будем полить. Потихоньку палим. Что нужно отдельно, если хотите забрать, чтобы его отдельно эти все бренчи, ветки, надо платить, звонить этим, кто забирает, платить. Попробуем спалить. Ну, дожди были, влажность. Не знаю, листья может обгорят только и все. Но придумаем что-нибудь.
Ну что будем делать? Вот так будем полить его. Я не знаю. Потихоньку будем полить. Ха, Кузька бежит. Кузя! Все ты мой хороший. Испугался. Надо только как-то полить потихоньку. Сыро уже, блин. Кузька, боишься, да? Эх, ты жопа малая. Не бойся. Нам нужно, она уже полежала, и просто вроде подсыхает, и дождик поморосит, и опять высыхает, и опять дождик моросит. Блин, горелый, надо его полить. Что ты хочешь? Домой хочешь? Ну давай, тебе открою дверь, давай, иди. Иди, не бойся, иди. Надо, чтобы оно хорошо. Оно, блин, листья сухие обгорают. Быстро листья обгорают, а веточки, наверное, еще не сильно сухие. Листья раз, хуп, и все. Моментально. Жару мало, жару нужно побольше. Жару такого хорошего. Чтоб все сгорело. Один. О, видите, сколько у нас веток. Сейчас еще дадим пару. Она почти сухой. Сейчас хорошо. Ветра нету сегодня, ветра нету, классно. Весь дым, вся гадость идет вверх. Вверх столбом прям. Я ехал, соседи, некоторые тоже палят. Вот, тоже хорошо так вверх все идет. Когда ветер, все идет по соседям. Может, будут неприятно. Фух, у нас тут не принято вот так палить, когда вокруг соседи. Можно, конечно, спалить, можно. Но лучше, конечно, когда вот так.
Чтоб дым вверх шел, никому не мешая. Хорошо так. Это горит странно, это дерево. Листья сгорают, и этот сажа какая-то, пепел вверх идет. Странно как. Больше положишь такой пучок сажи, чтобы это вверх идет. Странно. Ну ничего, может что-нибудь сожгу хоть по частям, хоть чуть-чуть. Потом, блин, бензинчиком подолью и еще раз подпалю. А что делать? Надо, чтобы оно все сгорало. Куда мне его хранить? У меня лежит он там. Ну чего, спальня, потихоньку спальня. Жар нужен, жар. Жар. Давай, гори. Гори, ясно, чтобы не погасло, да? Так. Гори, ясно, чтобы не погасло. Главное веточками им заняться, им так начать им гореть. Тогда будет нормально. Сейчас еще. У меня еще 3 пучка таких здоровых, а 4-й с бревнышек поменьше. То все с этих деревьев. Вот эти деревья, что я обрезал, вот те внизу деревья, вот тут сбоку трошки обрезал. В основном все оттуда, вот эти все, вот то, что стоят деревья обрезаны, вот я, это все от этого. И спереди дерева. Тоже там трошки обрезали, но там парочку всего лишь получилось этих. А это все основные с этих вон соседских деревьев. Ну что, гори ясно, чтобы не погасло. Ну не западло, а дождик начинает капать. Дождик капать начинает, а? Вот блин, горел. Ну только выберись время, чтобы нормальное. Хоть бы не полил. Длинный. Ну ты смотри, а. Дождик капает, а? Зараза, блин. Не сейчас, только не сейчас. Позже, часа через 2-3. Позже, блин, горелый. Ты смотри, а. Сучка набежала, там он небо синее. Разведняется там. Хорошо разгорелось. Особенно с той стороны сейчас сама жара идет. Что только дождь не пошел, бля. Сама жар хороший. Теперь только нужно направлять его нормально. Фу, блин, сколько его. Блин, сыпется. Сажа какой-то. Блин, дождь капает, а? Ай, яма. Не-не-не, я спалю сегодня. Я спалю сегодня все. Как я сказал, хорошо загорит, то сгорит. А что не сегодня, так может быть через пару дней.
еще ж эти пучки с одной сверху сухое, все почти сухое, а снизу оно лежит на траве. Влажное еще, такое мокрое. Хорошо, сейчас еще подкину. Тут прогорит чуть-чуть. Жар хороший. Yes. Вот. Еще такие бревны. Вот так. Вот так. Еще два пучка больших. Еще осталось. Сейчас его, дай бог, придавит. Прекрасно. Прекрасно. Хорошо идет. Сейчас я вам покажу нашу осень. Наша осень прекрасная. Так. Вот. Смотрите. Вот. Ой, руки трясутся. Деревья. Вот они. Два пучка еще остались. Вот наши деревья. Красота. Соседки, конечно. Ну, наши, в смысле. О, какая прелесть, а? Какое дерево. Смотри. Ой. Пару дней назад, неделя назад было еще зеленое. Уже все. Уже все. Смородина уже отцветается. Сирень еще стоит. А вот рядышком какое красивое золотое дерево. Как в золоте все. Красота. Все. Хоста уже все. Хоста. А. Давай, хоста. Ты долго будешь там? Чего? Ну смотри, много не трать денег. Не пейте алкоголь только. Все, давайте. Хорошо, давайте. Все, Марк упер. Ой, какая красота. Ой, красота какая. Мне очень нравится это время, как раз у соседних деревья, желтые, красивые. Все в золоте. Все в золоте. Скоро и это опадет. Уже вот они, листья все. Падают. Смородина потихоньку. А что интересно, вот что я садил смородину этим летом. Еще зеленая. Еще держится, еще зеленая. Ну тоже скоро капец ей. Вот. Вот какая красота. О. Настоящее дерево, дикое еще. Со времени леса. Когда здесь лес был, этому дереву уже больше, наверное, 100 лет. Больше 100 лет. Так, что мы имеем тут? Горит. Горит нормально. Горит нормально. Так. Прекрасно. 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 Пусть сгорает все к монахам. Вот так. Это еще на это место пойдет. Сейчас я еще положу парочку. Красота. О, какие деревья. Елки. Я даже не знаю, как они называются. Одни с желудями, вторые без. Даже не знаю.
Красота. О, какие красные, красивые деревья. Так, ну я думаю, надо остальные подложу потихоньку. Фух. Удобрение почве сделаем. Удобрим, блин. Выжигает, трава не растет. Ну, если нужно будет, посадим траву. Проблем нет. Семена купил, посадил. Посыпал. Хорошо. Влажноватые. Влажноватые веточки. Ну, последний остался. Последний. Я, наверное, его по-другому. Расползается. Вот. Вот это жар. Вот это жар. Стоять невозможно. Отлично. Ай, горит. Красота.
О, красота. Красота. Лепота. Все, дождя нет, хорошо. Все, мы договорились, что дождя не будет пока. Пока не сгорит. Договор. Фу. Хорошо. Надо теперь вот это равнять. Хороший брат.
и жарит. Фух, ох и жар. Капец, тяжело. Фух. О, прекрасно. Все сгорает. Нормально, Григорий? Отлично, Кисетин. Не подойдешь. Не подойдешь. Прям глаза, прям слезы с глаз. Ух. Ну вот. Остатки былой роскоши догорают. Прекрасно. Прекрасно. Все, как я и наметил на сегодня. Все, пускай догорает. Красота. Жар хороший. Даже большие бревнышки выгорят. Не выгорят. Эти уже заберут на гарбич. Вот, уже смеркалось. Уже вечереет. Вот. У нас уже ноябрь месяц. Вот. Фу, темнеет уже быстро. Кстати, в эту субботу мы переводим часы на час назад в Америке. Это будет 5-е. Ну, мы в субботу переведем. Обычно оно в воскресенье переводим. Ну, нет, или в субботу, по-моему. Там, да, в субботу мы переводим. Вот, на час назад. На осеннее, зимнее время переведем. Так что скоро в это время будет светлее чуть-чуть. А так, 7-й час только. Летом еще загораем на озере. А вот сейчас уже все. А осень уже все. Уже все. Ой, красота. А трава не желтеет. Вот эта вот трава у нас под снегом. Ее снег накрывает. Хоть бы шо ей. Ей еще и лучше. По весне прет все. И сейчас влажно. Вот и сейчас мы косили с Марком вот же недавно. Она уже подросла. Ну, уже, конечно, не так. Тепла ж особого нету, поэтому она уже сильно не прет. А так, в хорошую влажную погоду прет трава. Минимум раз в неделю мы косим траву здесь. Не покосишь, зарастает. Ну, нафиг все. Некрасиво. Вот. Ну что тогда, дадим этому костру догорать. Пускай догорает. Я там еще его подчухаю немножечко со всех сторон к центру. Прекрасно. Все сгорело. Дальше уже снимать не буду. Уже и так понятно, что все окей. Все. Всем удачи. Всем всего хорошего.